В последних числах 2004 года от Александра Урбанского были даны контакт заказчика, вот смета, по этому заказу. Когда ты дал эту смету? Почему ты сразу не не от не отчитался в первый день? Телефон был договор 200 гривен. Так, какой договор, какой телефон? За телефон заказчика был договор 200 гривен. Не, никакого договора не было. За человека. Э, у вас был ты и напарник. Или точнее мастер. Не было, а ты был под, не под мастер. Нет, не важно, 400 гривен. 400. Дальше. 400? Не ты диктуешь. Ну, ты да. все время диктуешь. Дальше. Э, у меня обошлось объявление 600. Э, По-моему, э, VIP объявление 670. Дальше. Это уже получается 1000 гривен. Я на этом месте остановился 10%. Вы получили 10 штук. Дальше. Что ты еще хочешь добавить? Договор, договор был. какой был? С кем, с, кем у тебя был? с кем у тебя был договор? С кем Со, Со мной или с кем-то? Со мной Хорошо такого договора не, не было. Только... Со мной никакого Бан у тебя договора. Три дня назад. С... Вернее, три дня подряд. Три дня подряд. Он, ты, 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 тебе ты, дали ты, ты, были телефон. Ты, ты, ты не ты, ты, приходил к заказчику. Я уговаривал Диму, чтобы тебя дождался. В суд Ну видишь а, это, по, какому могу Илюша, а по какому поводу ильюша по какому поводу суд это Вообще, не та заява. Да. Вот по какому поводу суд? поводу суд илья по какому это поводу суд есть, смотри, по какому поводу суд то есть смотри по какому поводу суд что я дал тебе заказ и ты не возвращаешь процент так даже не оплачиваешь нет ты, это, даже не оплачиваешь 600 гривен так по этому поводу суд Илья, ну. Э, с кем ты разговариваешь? С, Мель, а, ты не знаешь, как, ты как разговариваешь тебя зовут. Сам собой. Ты не знаешь, как тебя зовут? Так? Монолог. Мельник, Илья Николаевич. С кем ты разговариваешь? Ну, Мельник, Илья Николаевич. Ты разговариваешь сам собой. Не, я за разговариваю с собой. Ты предлагаешь мне сколько? 200 гривен, чтобы я заплатил П свои почему, еще почему деньги ты пищишь? за твой заказ? Почему или ты как? Пищишь, как? Потому, ты потому пищишь, что тебе не доходит, ты плохо слышишь. Ты сам собой Давай. Ну. Ну уже предельно все понятно. Повторяю, пятый раз, последний раз. За не, контакт... не пятый. Не за контракт. Ну смотри, что я за... Элли, человек говорит за контр. Никакого договора. Где договор? Не Илюш, не где договор? Илюш? где договор? Договор где? Введу. Ты даже, ты даже Александр планировал, Ильюша, я ты не помнишь? Его... А теперь я говорю перед Богом и клянусь, Ильюша, я клянусь, здоровье, смотри, том, что он может вести во имя Иисуса Христа я клянусь перед Богом, Тем что, более что никакого договора плане, не было. Все платят 10%. Дальше. Ты планировал ты еще ты и на насолоду идти, ты не помнишь? Тем, кто берет за ты не помнишь, как ты на насолоду? Дальше, было. Дима, ты палец палец, Дима, Дима... О, ты Дима тебе... о, Дима, Дима, тебе дал ключ.